Всем привет! И сегодня у меня влог по лесу. Да, мы как бы отдыхаем в санатории Корабельная роща. Здесь нам очень хорошо, завтра мы уже уезжаем. Нам здесь дают как бы жетончики, и здесь мы берем за них как бы вещи. Я уже взяла, закладку магнитную одну за 4 жетона. И за 10 гелевые пузыри или глеевые, ну, которые не лопаются. Вот такой вот баночку. Такой вот. И вот. А пока что мы с мамой ходим по лесу. Пока что ходим, здесь какие-то странные звуки. Вот наш лесочек. И здесь нам очень весело. Мы идем по дорожке, здесь сделали как бы очень крутую, как бы не подделку, но ну, как бы на дороге сделали вообще круто. Сейчас я вам покажу. Вот мы идем, здесь у нас руками. И вот, смотрите, что у нас сделали. Шишки, как бы ветки, листья. И вот. Здесь у нас очень много дорожек. Вот одна, там другая, там третья. Очень много. Здесь еще есть старая река Кама. Кто живет в Нижнекамске, ну, короче, в Татарстане, Республике Татарстан, то, ну, знают, что такое река Кама. Вот. Смотрите, мы еще все идем. Здесь у нас мусорка, стрекозы залетают. Я один раз, когда ходила, видела хамелеона. Вот и все. Если вам понравилось, поставь пальчик вверх, подпишись. С вами был канал Джулия Кэт. Всем пока!